Привет, ребята! Ну что, сегодня, ребят, такой у меня дальняк, так скажем. До наступления холодов осталось пару дней. И потом будут такие крепкие морозы, 30 градусов. Ну, не камильфо, а в такую погоду куда-то выезжать. Соответственно, прям сегодня решил ехать на разведку. Еду, ребят, на реку, на самую большую из моего района, которая здесь находится. В данный момент дорога, которая соединяет мою деревню и следующую. И по ней, ребят, пойдем потихоньку, помаленьку. Выскочим в лес и уже на реку. Проезжал сейчас понтонную переправу. Блин, ребят, еще местами даже где-то открыто. Хотя были морозы. И прям люди так на уверенном шагают уже. Все, минус 20 было, лед крепкий. Погнали. В этом году, ребят, тоже у нас что-то топят. Ванька новый снегоход умотохал. Кто в телеграме тут видел, фотки я скидывал. И вчера буквально вечером ребята выезжали там на Ниве, проезжали ручей. И, короче, провалились на Ниве. Глубина, в общем-то, небольшая, но Нива упала и на лед выехать не может. Пробовали, как я понимаю, дергать ее, и не получилось. В общем, как раз еду в ту сторону, посмотрим. Сегодня ребята должны приехать уже на большой технике. Вчера пробовали каракатом, что-то Нивой другой. Так и не получилось выдернуть ее. Надо что-то, трактор, что-то такое. Так что вот так, ребята, аккуратно. На уверенном шагать не стоит. Я еду на реку, ребят. Хочу выставить жерлицы. У меня есть живец, карась, плотва. Жалко, бедолага, холодильники пропадает, потому что, блин, сейчас вот неделя морозов. Куда потом ехать в такой мороз? И думаю, съезжу, ребят, я на разведку. Есть курюшка. Попробуем пощупать лед, какой лед на реке. Ну и вообще посмотрим обстановку, так как еще в этом году не был, ребят. Хотел ехать с ночевкой, но решил, думаю, нафиг. Лучше я потрачу лишний бензин, вернусь. Будет пускай такая разведка. Потому что, блин, ну непонятно еще, что там, как будет происходить. Ну, тащил бы сейчас я с тобой телегу с палатками, с печками. Было бы непонятно, возможно было вернуться. Соответственно, лучше налегке, быстренько, ребят, прокатимся, посмотрим. Вот так, по минимуму. Саночки, живец, жерлицы, там, термос перекусить. Как-то так. Взял полный бак и вон литра 3-4 у меня бензина в запаске. Больше нету. Надо завозить ГСМ в деревню. Бензин закончился. Ну все, ребята. Сейчас топим газпол. Будем любоваться заснеженной деревней. Очень красиво, ребят. Смотрите, как лес такой окутался своими красками. Одел трубу. В общем, погнали. Потихоньку полетим. Прохладненько тоже, сильно не разгонишься. Ну, как-то так. Подогрев работает, руки не мерзнут. Нормально. Так что это первый такой дальний выход, ребят, на технике. Все, погнали. Конь мой вороной. Ну, как-то так, поехали.
ребята, добрался до ручья. Ну, дорога такая неважная, блин. По асфальту шел, грейдер прошел, местами асфальт цепляешь. Ну, а здесь наезжено, блин, снега еще мало. Ну, в общем, вот, это развязка, ребята, смотрите. Вчера ребята здесь потерпели крушение. Мужичка я знаю с моей улицы. Попал в капкан. Главное, туда, говорит, проехали. Обратно уже с рыбалки выезжать. Вот они тут врюхались. Бедолага, ребят, смотрите. Ой-ой-ой-ой. Самое что неприятное. Сейчас мороз. Все это, блин, пристывает. О, вообще, ребят, смотрите, полностью ушла. Вот. Все замерзло. Ёк-макарёк. Как так, а? Как так, Вова? Ты что, блин, а? Жнива, она же тяжелая, блин. Здесь вот как раз глубина, течение присутствует, видать, как-то. Но очень близко дали вон туда, мне кажется, потому что там именно как раз течение. Вот так вот, ребята, не знаю, сегодня будут выдирать ее как-то. Надо будет обдалбливать опять. Да и внутрь вода попала уже. Ой, как нехорошо-то, а. Как нехорошо. Ну, двигатель, в принципе, не в воде. В принципе, должно все получиться нормально. Карака там вчера пробовали, вон, видите. Все поотрывали здесь. А у меня дальше путь дорогу. Как-то сейчас тут, наверное, я проскочу, ребята. Вот тут я как-то проеду сейчас, скорее всего. И будет нормально. Поехали. Так, я посмотрел, там, ребята, вода. С той стороны тоже вода. Короче, рядом пройду аккуратно. Придется так по льду покарабкаться, но ничего. По-другому не вижу смысла ехать. Аккурат. Как-то так, ребятки. Все, поехали на реку. Здоровенько. Что-то вроде следов не было, или только приехали? А, понял. Че, как там? Замерз что? Завез? Как успехи? Лещ вот такой клюет. Лещ? Не переставая. Чё себе. Тоже прикольно. Без... Не буду снимать его кино. А по зимнему, конечно. Ну что, набрался я до реки. В общем, вот здесь хочу вот этот плес выставить. Попробуем. На лим, в принципе, должен клевать. Но тут и щука попадается. Ребята приехали с той стороны, оказывается. Я думаю, следы какие-то идут. Непонятно, они там не через ручей. Ну и правильно. Ну и щука здесь. Вот в этот плесе сейчас, ребят, раскидаем. Не знаю, попробую перейти, конечно, речку.
Пешней. Возможно, там еще брошу. Ну, сейчас будет видно. Буду бурить ближе к руслу, так скажем, к течению. Посмотрим, какой лед. Все, погнали. Найти границу, ребята. Тут трава. Поищем. О. Уже нормально. Вот так, ребят, потихоньку сейчас начну. Вроде нашел линию травы. Вот такое солнце, ребята. Вот оно поднимается на 2 часа и уходит. День короткий вообще. Все, работаем. Прохладно. Вроде пока песка нету, ребят. Песочка пока вроде нету. Так, ну до торосов дойду и посмотрим. Дальше больше вот так перекроем вход. Налим сюда заползает. Такой лед себе. Сантиметров 6. Не знаю, перейду я, не перейду, ребята, росы.
Так, а здесь у нас шуга, походу, да? Ага. Частенько шугуют ребята в эту сторону. Кстати, пока проезжал в деревню, парни приехали. Помните, Костя с Димой? Частенько у них останавливаюсь. Парни сами из города приехали на выходные, так скажем, на дачу поработать немножко. Ну и баньку стопить. Вот я не знаю, может, чтобы мне не возвращаться, ребята, может, у них остановлюсь я с ночевкой. Как бы посмотрим еще. Раз, два, три. Ну, здесь уже глубже. Сейчас вот потыкаем. Просто надо разведку, ребят, посмотреть, что-то как. Живется у меня, ребят, карась, плотва. Короче, там целый сброд у меня. Думаю, блин, до морозов надо использовать, иначе жалко потом. Ну, как бы ничего бы и не было, воду меняешь. Так, и удочки, ребят, надо прикапывать. Потому что мороз ночью будет. Все это нахрен замерзнет. Вот так обильно. Живец это еще когда Васильевич приезжал. Когда мы с ним на плотву выезжали, вот у меня вот есть хороший живчик, ребята. Самый ходовой. То, что нужно. То, что доктор прописал. Первый выход на реку, так скажем. Лед, я понимаю, ребят, только встал, ну, такой более-менее, потому что вот эта корка сверху, она вот вышла, она подзамерзла, а снизу такой рухлядь, лед-то. Такой, ни о чем. Посмотрим. Сегодня она Вова поедет доставать. Я ему сказал, если что, я буду здесь. Если что, поедем, поможем. Каким-нибудь там пешня у меня с собой есть, трос у меня с собой есть. Фонарик я взял. На всякий случай термос. Так что, если что, поможем. Потому что если он сейчас не достанет, я все, ребята, это хана. Это, считай, пиши пропало. Писали, кстати, Андрюха, вот мы вообще как бы груз не используем. Раз, два, три. Или там слишком тяжелый у тебя, ставь меньше груз. Я вот, видите, ребят, на реке ставлю частенько. Не частенько, а я после Нового года переезжаю на реку вообще. И здесь течение. Соответственно, без груза здесь, ребят, делать нечего. Оливки уже ставлю 12, 14. Такие, короче. Карасямбик. Ну, давай, карасямбик. Раз попался, иди. Мелких, блин, зараза. Давай, погуляй. Карасямбик. Володя позвонил, собирается не ехать. Короче, сейчас поставим и пойдем на помощь. Лед фуфло, ребята. Вон какой двойник у меня, ребята, здесь. Как раз у меня там есть конские живцы. Здесь уже где-то на середочке глубина такая порядком 3 метра. Ну, чисто перекрою весь заход. Посмотрим. Ну, конечно, перволетка, ребята, мне очень не нравится.
вообще какая-то слабая. Раз, два, три. Тяга небольшая есть. Тащит. Блин, холода наступают, ребята, страшные. Ого, какая. Давай, мать. На пятерочку, а? Как вы думаете, ребят? Такую жарить можно. Такую можно жарить. Мы поставим ради эксперимента. Пошло. Ну да, даже метра 3,5, наверное, даже. Все. Все, ребята, сделал красиво, по красоте. Я это место хорошо знаю. Здесь у нас, кстати, с Ларисой трофей. С Юрьевной здесь мы взяли на 5700 на Рождество щекарку. Помню, было дело. Даже сейчас ставлю, ребята, если найду. Юрьевна, полная вымотка у нас. Да, есть рыба. Давай. В прошлый раз тут тоже кусты были. Нет, здесь не было кустов. Снимает. Щука, наверное. Может, и налим. Чувствуешь? Да. Есть. Да. Давай, давай, давай. Тащи ее. А лунки сейчас будут сопротивляться. Хорошенько. По натяжению. Ух ты! Хорошая. Щука, значит. Да, если будет. Тащит обратно. Ну-ка, дай-ка я попробую. Да. О, то там хороший, Ларис. Багор нужен. Сумочку неси. Ребята, тут вообще хорошая рыба. Оказывается. Пошла. Пошла. Оп. Ох, ребята, достойная, походу. Да. Я не рву, не рву. Бугор доставай. Мама. О, Господи. За глаза взял. Пятерка, наверное, Лариска. Я бы такую не достала никогда. Пятерка, наверное, Лариска. Ребята, хвартануло нам, блин. Посмотри. На спине. Да, вон они. Рыба стоит. Но вот эта щука ночью взяла, по-любому. Трофейная. Пятерка. Да, я ее подержу. Да, вот такие эмоции у нас были, ребята. В общем, какие дела? Ну, сейчас я поближе покажу. С меляка выполз, ну, грубо говоря, в течение. Взял, перекрыл всю, получается, весь заход. Вышел на меляк. Получается, с меляка в глубину, на меляк. Там пятак сделал, здесь пятак сделал на меляке. И так дежурный еще, ребят, поставил. В общем, такая расстановка. 15 штучек. Ну, как-то так. Все. Чай пьем и едем. Едем, ребята, помогать. Так, ну все. В принципе, ребята, мне все нравится. Как выставился. Все это закрываем. Живец еще есть, но жерлицы есть, но я не буду рисковать. Речку переходить. Там глубина 7 метров. Крутит. Хрен знает, что там творится. Соответственно, нафиг она надо.
Так, это закрываем, это отдалбливаем. В принципе, все. Так. Тут всякое барахло, ребят. Ну как барахло, все нужное. Ложу вот такой кияночек, ребят. Вот подвеску где-то что-то надо, бывает, отбить что-то еще. Ну вот саночки, там бур. Нормальная тема. Бурик сейчас отобью. Вот и все, вся любовь. Сейчас зато сложим и красиво все у нас. Ладно, что, ехаем, ребята. Хожалицы работают. Завтра посмотрим. Парни рыбачат. Такое солнце, ребят, стоит. Не такие хмурые, знаете, вот. Такая унылая пора, блин. Но завтра будет мороз, солнце, наверное, будет. Все, поедем на эвакуацию. Будем помогать. Ребята, рослая, смотрите, по реке даже не проехать еще. Снега мало. Да и опасно еще. Тихо, тихо, тихо. Не газуй, Андрюха. Что-то мужики еще не приехали, блин. Так, ладно, я сразу перееду тогда. Потому что мало ли что, будем сейчас рубить, ломать. Вот бедная Нивушка, блин. Ай-яй-яй. Как серпом по яйцам, ребята, ехать вот так. Что-то нет, ребят, еще, блин. Что-то не приехали еще. Воды хоть нету тут, нет? Сейчас примерно здесь, блин. Нормально. Эх, Нивушка. Позвонил дяде Вовке, они еще в деревню, блин. С трактором, говорит, договорились. Сейчас трактор, говорит, воду согреет. Зальются и приедут. Получается, ну, Вовка с моей деревни, а трактор вот с этой деревни, которую я проезжал. Соответственно, как бы... Я говорю, а что дома сидите, ждете? Надо готовить технику, обдалбливать. Он же не будет трактор тут стоять, надо все приготовить.
какие-то, я не знаю, пилу, какие-то лаги напилить. Что-то как-то, не знаю. Дядя Вовка походу паник весь. Вчера, говорит, по шею, говорит, тут плавал, блин. Замерз, наверное, весь бедолага. Что-то паник. Не знаю, ребят. Смотрите вот сами. Он промерзал все капитально. Сейчас печню достану, да начну работать, наверное, потихоньку. Потому что что ждать-то? Я помню, технику свою утопил, блин, она у меня, ребята, месяц была на дне, потому что не было возможности подъехать. Во-первых, был лед тонкий. И надо было что-то готовить. Я раза два, наверное, приезжал. Уже на 600-ке я сразу же купил, заказал. Вот мне пришла она через 2 недели. Что-то дорогу. Так, пробивал там потихоньку, что-то лаги какие-то готовил. Там доски привез. Ну так, потихоньку готовил, короче. Тоже думал, как, что мы там трехногу, короче, там думали как-то что-то. А в конце, ребят, с подводной камерой все сделали. Сделал такой карабин на пружине, который защелкивает. И получается, проволочку так сделали. И под камерой, ребята, как бы зацепили, проволочка слетает и чик, и зацепилась. И потом крюками ее, короче, выдернули. Ну, кто смотрел, тот смотрел, есть видео. А здесь совсем другое. Собака-то это собака, понятно. Здесь-то вес совсем другой. Так что ладно, короче, сейчас я приготовлю печню и начнем работать. Че стоять-то? Блин, я хотел еще на одну курю съездить. У меня еще есть Желица, Живец. Думал, там еще брошу на разведку. А потом думаю, блин, день короткий. Сейчас поеду, если ребята здесь, блин. Ладно, короче. 15 штук там на разведке буду стоять. Да и пойдет. Короче, начнем. Кстати, ребята, спрашивали, ну, что сумка, смысл от этой сумки. Ну, ребят, здесь у меня много чего лежит. Здесь, допустим, ножи лежат. Здесь вот силиконовая такая. Можно телефон сувать, получается, и использовать как навигатор. Подсака разная. И так у меня здесь перчатки, шапки, балаклавы запасные. Кстати, писали мне, ребят, по поводу китайских. Нашел я, ребят, вот эти китайские перчи. Минус 30. Просто говорил как-то, что жалицами занимаюсь, но я не могу в перчатках там насаживать. Типа вот такие используй. Но это, ребят, я не знаю, для перемета, для сетей, может. Что-то как-то. А так, да, лютые перчи. Такие они вот здесь, видите. И прорезиновые, получается. Сетями заниматься, переметами, самое то. У меня, в принципе, тоже неплохие. Ну, так, не сказать, что прям они мощно греют, но от воды, да, от воды хорошо работают. Дорогущие перчи, это Васильевич мне подгонял. Название вот такое название. Ну, как его, все равно палец подмерзает, вот именно курок, когда идешь. Ну что, в 20 градусов идешь, там от тебя вдувают все 35, получается. Так что, ладно, достаю печню, потихоньку начнем ковырять. О, солнышко даже проглядывается, друзья. Снежок такой нахлобучивает небольшой. Ну, морозы, понятное дело, солнце будет. А так у нас вообще, ребят, солнца-то зимой нету. Промерзал, блин. Я его сейчас не знаю, сейчас одолблю, вода попрет. Надо долбить, что, работать. Вон, за ночь так замерзла.
Все, ребята, по кругу машину обдолбил. Ну как, прорезал получается. Там-то лед тонкий, по идее. Я что-то так борзо начал. Сантиметра 2 всего лед-то. Ну то, что сломали они. Там чуть не нырнул, блин. До сих пор никого нету. Никого не видать. Че, где они, шпионы? Пойдем чай пить. А, красота, блин, солнце. Такие пейзажи, ребята. Крутые, блин. Красиво. Оказывается, ребята, у нас вчера еще одну Ниву утопили в болоте там. Вот так вот, блин. Вот рыбаки, да, ребята? Прет, манит. Не жалеет техники. Едем, едем. Так и есть, блин. Ладно. Внутри еще держит лед на этом. Так, надо отсюда съездить. И чем он тебя подымет, блядь? Да нет, я вон кишмер пробивал. Вон. Ну, а я туда провалюсь, ты не вообще будешь пытаться, я буду скользить. Как-то бы привязали, чтобы ты вилами поднял машину, а мы бы зацепили бычок, кивнули бы.
вода вышла. Залился, замерз, и не купил. Да? Да, они не замерзли. Конечно, там тонна воды, я тут она просела. Это она туда. Дай. Ну вот так, ребята, как-то выдернули. Нелегко далась, как говорится. Нелегкая эта работа, из болота точить бегемота. Вот хорошо вот этот был подъемник верхний. Без него бы вообще беда бы была. Но это полбеды. Все остается за кадром. Потому что морозы, теплых гаражей в деревне нету в основном. Мне кажется, что-то будет. Ладно, подняли, уже хорошо. Пока не застынет. Да, застынет, будет хана. Мороз это, да, это злая тема, блин. Что там в салоне, беда, да, Сем? Нет. Ребята, попил чая, согрелся. Не стал у них ночевать. Парни занимаются, там обделку делают. Не буду отвлекать. Поеду домой, ребята. Поеду до своей деревни. Так что такие дела. Сейчас прокатимся по ночной деревне, ребята. Давай, боливарчик, вези меня.
Доброе утро, ребята. За бортом прохладненько, очень прохладно, свежо. Не знаю, как поеду. Мне получается туда-обратно в районе 30 километров получится. Ну, 25 точно, ребят. 27 градусов показано. На поселке где-то может 25-24. Здесь в данный момент я живу в низине, и получается 300 метров река, и как бы вот именно сейчас такой градус, который сейчас будет на реке, как бы вот прям на реке, ну вот конкретно, потому что если вы уезжаете в город и едете на речку или на озеро, сразу уменьшайте там на 3 градуса, потому что ну все равно там холоднее. Будем утепляться, что? Протапливаю печку, сделал такие домашние дела, затарил термос, ну и в принципе в бой поедем, ребята. Посмотрим жерлицы. Прокатимся в мороз. Придется одеться хорошенько. Потому что, блин, ну вообще дубильник, конечно. И сегодня ночью, к вечеру еще, ребята, холоднее получается. В общем, ну, жерлицы относительно снимаю. Как-то так. А так, хорошо. Поработал сегодня ночью до 3, наверное, ребята. Позанимался в интернете. Глаза как бы такие стеклянные. Ну ничего, сейчас прокатимся, проснемся. Здесь у меня, ребята, перчаточки всякие. Я сейчас вспомнил, что у меня вот, смотрите, какие, ребята, есть лютые. Это снегоходные специальные перчи. Они у меня появились уже в прошлом году. Или даже больше. Вон новые еще, ребята. Такие серьезные. Это вот как раз именно для снегоходов. Тут затяжка, тут утяжка. И получается, видите, здесь они вот так высокие, чтобы вот можно было засунуть сюда куртку, утянуться, допустим. И внутри они не просто как рукавица, да, они там внутри еще как перчатка, получается, идет. Вот такие, здесь как кожзам. Ну, понятно, что это ненадолго, так скажем. Просто я думаю, может, неудобно будет. Это же как снегоходовский курок, он идет большим пальцем, управляется, а я перевернул, получается, у меня вот газулька так. Ну, не знаю, ребят, давайте попробуем. Потому что ехать очень холодно, буду одеваться, балаклаву и так далее. Все, ребята, я готов. Поедем туда, навстречу холоду. Закрываем гаражок и погнали. Печку протопил, закрыл, все. Дома тепло. Вот, обкатаю перчатули новые. Блин, не знаю, удобно будет, неудобно. Но как-то так. Все, ладно, налегке. Поехали, ребята. Дорогу снимать не буду, уже понятное дело. Увидимся уже непосредственно на жерлицах. Буранка колом стала, блин. Пешка еще маловато. В феврале вот так по кустам будем ходить, ребята. Вот этих даже видно не будет. Ну все, с Богом. Ребята, красота в лесу вообще, блин. Сказка просто зимняя. Тут дорогу разбили всю.
Еду окольными путями, блин. Очень красиво, конечно. Вообще бомба. Приехал, ребята. Слушайте, ничего такие. Мне понравились теплые. Ну, блин, это не под мой вариант. Это все-таки снегоходовские, ребята, видите. Под курок. Я-то, в принципе, можно перевернуть ручку, но у меня вот так удобнее, нежели пальцем. Потому что я бывает одним, двумя, потом могу мизинцем. Короче, меняю, когда руки мерзнут. А здесь непосредственно один палец работает. Как бы он замерзает, устает. А так очень теплый, класс, конечно. Вот такие экспедиции морозные ездить самое то. Так, ну что, плохи дела. Плохи, ребята, дела. Вообще плохи. Я думал, будет чуть-чуть повеселее. Эта сторона вообще. Ну ладно. Да, 2 сработки, ребята. Не больше, не меньше. Так, что тут надо взять? Что-то взять надо, да? Вот это возьмем. Вот это возьмем и пойдем. И пойдем. Ай, красота. Сегодня никого здесь нету, не приехали. Да, конечно, такой мороз. Ну, сейчас вот эти морозы, они вот подстынут, друзья, и великолепно будет. Уже можно будет двигаться. Блин, я вот на этот пятак надеялся, что что-то здесь будет. Потому что вот именно здесь всегда и налим, и щука именно вот здесь ползала. Заход, так скажем. Я даже вот вчера поставил, думаю, блин, вот эту еще поставлю рядом, мало ли где-то возле берега будет ползать. А сработало там. Глубина получается, и вот там подъем такой уже, там как типа острова песчаного по лету. И вот они 2 сработали. Хрень какая-то полная, блин, вообще хрень. О, здесь даже и вымытки, ребята, нету. О, и здесь то же самое. Возможно, одна и та же щучка или кто проходила. Раз боданула, 2 боданула, все. Фу. Вообще бредятина полная, конечно. Да. Ну чё, разведка. А так бы я просидел, возможно, ночь в палатке. Что-то бы поменялось, не знаю. Поменялось бы, нет что-то. Скорее всего, нет. Так, мне интересно, что там у нас вмерзло, не вмерзло? Да нет, ребята, все хорошо. Нормально. Все хорошо. Все отлично. Все отлично. Так что печня не понадобится. Сейчас спокойненько соберем и все.
Что за это? Чьи-то удары. Платвичка-то такая небольшая. Маленькая. Хрен поймешь. Может окунь, блин. Может и ясь. Что угодно может на реке быть. Ну как-то так, ребята, что я скажу. Ну здесь идентично. Видите, нам бац даже не вымотало нисколько. Просто сразу бац ходом. И все. Просто ходом бац и все. Ну без таких разведок тоже, ребят, никак. До морозов съездил, думаю, блин, может под мороз шевельнется что-то. Нифига ничего не шевельнулось. Стоит все мертвым колом. Здесь карасямба. Вот здесь хорошо ударило. Видите, без зубов. Скорее всего налим, ребят. Скорее всего налим. Чик. Мелкий налимчик, наверное. Тронул. Вот. Зубов вообще нету. Карасик. Оп, порвалась еще резинка. Обидно, печально, досадно. Ну ладно. Курья, нифига. Ну, надо заходить уже на реку, ребят. Уже на реке ставить. На реке результат будет лучше. До Нового года щука на реке клюет. Уже проверено. Вот, к сожалению, заводь промолчала. Печаль, да беда. Печаль, да беда, да. Какие-то две непонятные сработки. О, живец весь, ребята. Огонь. Все нормально. Можно было, конечно, еще и оставить, но морозы впереди, ребят. Куда здесь оставлять? Сейчас делаем паузу. Делаем паузу. Сейчас пока никуда не поедем. 30 градусов нахрен надо. Да, не оправдала, к сожалению. Ну ничего. Будем искать. Будем искать, ребята. Ладно, собираю, что сейчас все жалятся. Я так понимаю, живцы все живые, потому что здесь кислород, течение. Это не озеро. Что не поделать. Вон, на некоторых, ребята, без флажков тоже есть. Вон, видите, смотрите, такие подделы. Кто-то вот хватал за хвост. И походу не крупный. Налим, скорее всего. Это ионные вот эти следы. Чешую сбивает. Не крупный налимчик. Не крупный налимчик. Все, ребятки, собрал жерлицы. Как-то так. Все сами видели. Ну, блин, я не знаю. Ну, блин, вот это лучше, ребят, я стоплю топливо побольше, нежели вот, допустим, да, вот я вот сел бы, переночевал. Да, в палатке сейчас, новые палатки, теплые полы. Кайф. Вопросов нету.
Побалдел бы, конечно, там в одного. Ну, рыбалки-то особо-то нету. В общем, лучше так скататься все-таки, нежели вот это все расставлять. Такие разведки частенько делаю. Нифига, тишина молчит. Молчит, ребята. Ну ладно, не будем унывать. Че. Вчера тоже продуктивно все. В принципе, я тут сильно-то много времени тут не задерживался. Вчера просто доставали технику. Задержался, а так нормально. В общем, ребят, впереди морозы 30 плюс. Не знаю. Возможно, ребят, недалеко от деревни поедем на омут, поставим палатку с ночевкой, поставим кормаки, там, я не знаю, на удочку, посидим, покайфуем. Как бы 30 градусов, ну, понятно, холодно, ну, доехать, быстро поставить, печку затопить и балдеть. Ладно, ребят, солнышко как вышло, так и заходит. Поедем домой. Не судьба, ну ничего, не будем унывать, все впереди. Давайте, брат, связь. Ну что, вперед с песней. Вперед из песни. Молодежка промолчала.